Приветик. Тут постепенно заканчивается мое путешествие. Сейчас сижу на границе Беларусь-Украина. Скоро буду дома. И тут вспомнил, что у моей любимой племянницы скоро будет день рождения. Не знаю, видно? Так, да. Ладно. Хочу тебе, Вероничка, пожелать, чтобы ты, как я вот на границе сижу, в своей жизни всегда тоже имела границы, чтобы ты понимала, что такое добро, что такое зло, чтобы в твоем сердце всегда был Бог. Я хочу тебе еще пожелать, знаешь, чтобы мое путешествие плавно подходит к концу, чтобы ты всегда стремилась к знанию, познанию новых истин. Обязательно, Вероничка, учи английский. Короче, не сиди на дороге, потому что бывают всякие препятствия, машины. Ох, страшно. Но страх не от Бога. Короче, живи чётенько. Знаешь, что дядя твой любит тебя, хотя не часто ты его видишь, но это такое. Короче, стремись к небесам, они прекрасны.